Как правильно сейчас вы называетесь? Ваша должность в новой структуре, еще раз mm -hmm. давайте повторим. Начальник Желтоводского отделения полиции, Днепрожинского отдела полиции, главного управления национальной полиции в Днепродровской области. Вот так вот чуть-чуть закручено. Mm -hmm. ну, в двух словах опять повторюсь, мы сейчас переподчинены, если раньше мы были подчинены Желтоводский отдел, был подчинен напрямую областному управлению, то сейчас мы подчиняемся Днепрожинскому отделу полиции, который в свою очередь уже подчиняется областному управлению Это помогает в работе или усложняет? Я не могу сказать еще, это только вот преобразование такое, поэтому где плюсы будут, где будут минусы, это мы уже будем по ходу смотреть, потому что это сейчас как бы идет период становления, ну, я надеюсь, что это все-таки продумано, это было взято где-то э, с грузинских вариантов. Э, то есть, я надеюсь, что, наверное, там же какие-то положительные плюсы есть, и они должны быть и у нас. Дмитрий Ильич, а сотрудники нашего городдела автоматически стали из работников милиции работниками полиции? Или <сосы> какой-то тест, какие-то они проходили? Э -э сейчас это мы пока временно все сотрудники полиции. Угу. Значит, мы все будем проходить переаттестацию. Сейчас мы проходим люстрацию. Вот. Иллюстрация, переаттестация, собеседование с руководителями будет. Это может затянуться там, на 2-3 месяца. Сейчас Киевская область проходит это. То есть и после всех этих переаттестаций, иллюстраций, уже часть бывших сотрудников милиции отсеется, часть останется, ну и будет дальнейший набор уже именно в полицию сотрудников. Вот, поэтому это не, тот коллектив, который сейчас работает, он не останется весь в том объеме, который он сейчас есть. Еще будут сокращения, еще будут отсеивания. За что ну, будут отсеивать? Ну отсеивать по параметрам. То есть мы будем проходить переаттестацию, то есть будем тесты сдавать на логику, на мышление, на знание законов. Ну, а потом будем проходить э, тесты и собеседования по честности, по критериям, которые у полицейских должны быть при приеме на работу, И, то есть люди, которые пройдут это все, то есть у кого нету негатива, нету информации негативной со стороны УВБ, СБУ, то есть если есть, то такие, с такими людьми будут прощаться. Это идет процесс, он просто, закон вступил в силу, ну понятно, за один день не наберешь всех полицейских, то есть, сейчас идет Днепропетровский, идет в Крым, набор э, патрульно-постовую службу, то есть полицейских. Вот. Начали с больших областных центров, то есть ну, с Днепропетровска и из Кривого Рога, с больших городов. После этого Днепр, Павлоград и в том числе там, Желтые Воды и к нам. Дали. То есть здесь будут наборы в полицию, патрульно постовую службу. Вот. И в том числе, я же говорю, будут идти переаттестации, то есть будут отсеиваться бывшие сотрудники милиции, как министр сказал, что там до 90% будут отсеяны и будут набирать новых людей. Не так быстро это, конечно, в рамках Украины, всей Украины это так быстро не делается, поэтому мы где-то там в январе-феврале в Днепропетровской области вроде как должна быть уже переаттестация. А на данный момент какие-то уже есть изменения по зарплате, Например, по а, уровню зарплаты, по ее вам? Нет, изменений никаких нету. И ну, где-то сейчас тяжеловато. Почему? Потому что а, МВД милиции уже как таковой не существует, сейчас мы в стадии ликвидации проходим эту стадию. Вот. А, а полиция только образовалась, и финансирование полиции, в том числе зарплат, еще не определен. Значит, проект э, зарплаты полицейских находится, насколько я знаю, на данный момент еще в кабинете министров на утверждении. Он не утвержден. Поэтому, ну, к сожалению, э, я так предчувствую, уже не проходил в своей жизни это э, в декабре месяце, наверное, мы не получим зарплаты. То есть дай бог, чтобы хотя бы в январе уже начали. Это начислять. вообще или новую получите? Вообще. Вообще, может, и не получить. Да, да, потому что старая уже нету милицейская, а новую еще только она на утверждении. И, ну, и сами понимаете, этот процесс не быстрый. То есть это надо э, и новые счета министерству открыть полиции, и э, банки, то есть заключить договора, то есть заново казначейство. Это такой процесс, где-то не быстрый. Поэтому, ну, будем терпеть. Угу. Потому что период становления он всегда тяжеловатый. Поэтому будем терпеть с людьми. Я со своими, конечно, беседу провел, стараюсь их поддержать, объясняю, что это не от кого-то зависит. Это просто процесс такой. Угу. Надо чуть-чуть потерпеть. Они, ну, оно возместится. То есть в январе, когда начнут, например, дай бог, выплачивать, то они выплатят и декабрьскую зарплату. Ну просто что? Пока сейчас... И размер зарплаты пока нам неизвестен. А если да. не секрет, сейчас да, звучат цифры, сколько должен получать милиционер, там начальник милиции, там всей страны. А сколько получал среднестатистический участковый, например, если это не коммерческая тайна? Вот за не что не люди коммерческая работают, тайна, за В среднем две с половиной тысячи гривен, месяц, в среднем, да? Вот да. 2-2 шестьсот, там ну старший участковый до 3000 гривен. Дмитрий Юрьевич, если можно, тогда еще пожалуйста характеризуйте оперативную обстановку в нашем городе. Вот сейчас прошла первая неделя декабря. Как сейчас у нас коммерческая ситуация? Ну, в принципе, по большому счету, ситуация как бы стабильно, стабильно устойчива, можно сказать. Изменений как таковых нет вот, в худшую сторону. Вот. Единственное, что сейчас обратили мы внимание, ну, оно как всегда, мы уже знаем, ближе к холодам у нас начинают учащаться преступления, связанные с хищением кабелей, хищением крыши клюка. Вот. Тут почему-то летний период эти преступления у нас прекращаются, вот. только, вступает холода, сразу же продолж... начинает совершаться. То есть есть, ну мы по большому счету есть у нас задержанные люди, которые там совершали кабеля, я не буду там пофамильно называть, то есть Работаем. Ну опять же я хочу сказать, начинаем разбираться, а кто совершил эти хищения. Ну я вам честно скажу, это те люди, которые два года назад и никогда не думали, что будут совершать преступления. То есть э, ситуация экономическая такая сейчас тяжелая в стране, что люди идут потихонечку, рубают. Э, потихонечку воруют, потому что надо как-то жить, крутиться. То есть это не рецидивисты? Не которая... рецидивисты, не, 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 не рецидивисты, поэтому я еще раз хочу сказать, ситуация стабильная, ну, имеет место, конечно, и вот для себя как бы плохо, жалко, что действительно люди вынуждены там идти совершать преступления. Вот у нас последние две-три недели вот как-то грабежи нет, тут нет, вот фу -фу -фу, слава богу. Вот. Я не хочу сказать, что это наша заслуга, просто вот в течение обстоятельств каких-то, что обижений вот. э -э, Участились, хотел бы вот обратить внимание наших жителей, участились квартирные кражи у нас. Вот. Значит, у нас на данный момент задержано два человека, которые совершали эти кражи, два разных человека. То есть. Вот. Но э -э, есть у нас наработки, есть информация, что... В группе в городе работает еще одна группа. Они специализируются именно по проникновению в квартиры, где пластиковые стеклопакеты путем отжима окна проникают в квартиры. Поэтому хотелось бы предостеречь наших граждан, обратить внимание, быть поаккуратнее, особенно не оставлять там, на проветривание сейчас окна, там, балконы, потому что это как бы притягивает наших преступников, когда они видят, что есть приоткрытые. То есть они, они умельцы, там уже научились путем отжима, отжимают, проникают в квартиры. Это <связываем> первый этаж? <связываем> <связываем> ну, у нас, да, у нас пока два эпизода есть. Первый этаж, ну, не знаю, <связываем> куда они могут еще полезть. Кражи происходят в ночное время. В ночное, в ночное? ночное да. Когда да. известно, что пустая квартира. Ноч... Ночное. Но ну, вот один факт у нас, да, там неделю отсутствовали хозяева, получается, по приезду обнаружили кражу в квартире. Mm. Вот. Какой период времени за эту неделю была совершена кража, нам неизвестно, но. Mm -hmm. Дмитрий Юрьевич, еще отдавали информацию вы, ваши сотрудники на оперативках по поводу угона транспортных средств, в частности скутера. Как сейчас угу. ситуация и что тут можно посоветовать? С 25 ноября у нас ни одного факта не зарегистрировано. Но у нас увеличилось хищение велосипедов. Вот. Значит, на сегодняшний день более 10 уже заявлений о хищении велосипедов у нас поступило буквально за 10 дней. Как это происходит? Типично какая ситуация? Типично под магазином оставляют велосипед, вплоть до того, что пристегивают тросиком, вот, выходя с магазина, обнаруживают тросик перекусан, велосипеда нет. Значит, задержан у нас один человек, Значит, мы уже сейчас, буквально за неделю, уже взяли у него более семи велосипедов. Ну, не у него, а в местах, где он попродавал эти велосипеды. Единственное, тоже хочу обратиться к гражданам. Может, у кого-то было хищение велосипедов, но они не обратились в милицию. Вот у нас на данный момент пять велосипедов, мы не знаем, кто хозяева. То есть владеют да, мы нашли, но владельцев еще не установили. Поэтому обращайтесь. У меня сейчас задачу участковым поставила. Они сейчас везде должны объявить об этом тоже, что есть велосипеды, просто не знаю, кто хозяин. Звоните ну, пусть... 102? <связь> <связь> или 102 звонят, а. или к своему участковому пусть обращается Я же говорю, что участковый в курсе. <связь> И есть еще, да, один человек, нам уже известен, только мы сейчас принимаем меры к его задержанию, который тоже занимается хищением велосипедов. Вот. То есть, ну, вот что-то, видите, как-то в прошлом году скутера в это время было больше хищений. Сейчас скутера уменьшились, вот как-то велосипеды переключились. Дмитриевич, по поводу вот угнанного из кривого Рога автомобиля ВАЗ, который потом загорелся здесь в Желтых Водах, ну, вроде как был поджог. Там, как, вы, я так понимаю, совместно с Криворожской да. полицией? <клес> Там обратились коллеги из Терновского района, вот, помочь им раскрыть это преступление. Мы, сотрудники уголовного розыска, совместно с терновскими коллегами значит, поработали в этом направлении, установили, кто совершил это Человек был задержан, передан в Терновский где сейчас его привлекают к уголовной ответственности. А поджог совершил он? Сейчас проводят экспертизы, мы не можем точно сказать, был это поджог или... Дело в том, что в багажнике находился газовый баллон. Машина была на газу. Машина имеет повреждение заднего крыла. То есть где-то ударилась, видно, когда переезжали они после угона. Где-то ударилась. Причина возгорания пока я думаю, сейчас будет проводиться экспертиза, они должны назначать Терновскую райдиум, устанавливать причину возгорания. То ли это случайность, что в результате повреждения машины пошла утечка газа и, возможно, загорелась машина, то ли это подпал. Но это все в комплексе должно расследоваться, то есть в уголовном деле по факту уголовного. А понятны ли уже мотивы человека, совершившего угон, если он угнал транспортное средство и тут же бросил его в другом городе? Или это какая-то личная неприязнь, ну, или это просто? Не могу, баловство не могу вам прокомментировать, потому что уголовное дело расследуется в Терновском райотделе. Там люди допрашивают, выясняют все обстоятельства. Я просто мы оказали помощь в установлении этих людей, этого человека. Дальше сейчас они разбираются, поэтому я не могу сказать. К сожалению, наметков по старым поджогам нету, но я хочу обратить внимание единственное на то, что заметьте, что они уменьшились у нас, поджоги этих автомобилей. Если в прошлом году их было достаточно большое количество, то в этом году ну, единицы, опять же, это каждый случай надо рассматривать отдельно. Даже этот поджог, о котором мы говорили, это поджог мог, мог быть, если его подожгли, то с той целью, чтобы занести следы свои, понимаете. Покатались на машине, сожгли. Mm -hmm. То есть это не те поджоги, о которых говорилось ранее, что там с целью мести там. Пожаловались нам люди, которые посетили я тоже не буду называть целях чтобы не было антирекламы один из магазинов города uh -huh. и на выходе пожилую женщину задержал охранник который попросил проверить там ей сумочку в сумке ничего лишнего обнаружено не было тем не менее второй охранник стал проверять ее сумочку привели ее в подсобное помещение охранник мужчина обыскал женщину тоже ничего не нашел предосудительного после этого естественно она очень была расстроена в чувствах там и покупки забыла и здоровье uh -huh. ухудшилось что вы посоветуете? Мы понимаем, что данные действия незаконны. Но что делать той же вот пенсионерке или просто другому человеку, который оказался в такой ситуации? Обратиться в суд. В суд? Да. На, если это ВТБ, на руководство ВТБ. Но мы не будем называть магазин ну, сейчас. Я образно называем. говорю. Да. Если это кишение, на руководство кишения. Обратиться в суд. Она может отстоять свои права на честь и достоинство. Да, не имеет права проводить досмотр охранники. Не имеют. Они могут, если есть подозрение, сообщить нам, приезжать следственная оперативная группа, составляется протокол, и тогда проводится досмотр. Если есть подозрение. И да, он может остановить полицию? человека, угу. если есть подозрение, вызвать милицию и с присутствием сотрудника милиции, даже в его присутствии, то есть сотрудники милиции тогда могут провести досмотр. Ну, обязательно должны быть поняты. Обязательно должен составиться протокол, поэтому потом решение должно приниматься. Вот И, по-моему, может досмотр проводить только человек того же пола, то есть женщину или нет, нет? Нет, это личный досмотр. Mm -hmm. Это если вещи. No, э, личные, если осматривали да, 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 да. То да. одного пола должно быть. Mm -hmm. да. А если сумка, то. А если вот человек вот в этой ситуации, что его вот уже охраннику это ведет в подсобку, говорит сейчас мы вас будем проверять, человек в этой ситуации может набрать 102 да, и сказать, что незаконно да, ведут себя его. в магазине. Да. То есть тоже он имеет право обратиться да, к вам за защитой. Хотел сказать большое спасибо нашим гражданам. Действительно, я много раз обращались мы из трибуны и в своих выступлениях по поводу мошенников, которые делают телефонные звонки, перечислить эти деньги там, и тому подобное. Вот, я хочу сказать, что сейчас намного уменьшился этот вид преступления, хотя э, нас граждане информируют о том, что им звонили, пытались там, снять деньги с карточки вот, под всяким видом. Вот, поэтому как бы, приятно то, что граждане услышали это и не ведутся на наших мошенников. Но при этом еще информируют нас. Мы эту информацию, спасибо, мы ее передаем куда надо, то есть там дальше работать с ней.